Мне сейчас приснится вот такая голубая, нет, розовая, в цветочках. Сначала посмотрю сон в цветочках, а потом и за дело возьмусь. А мне никогда, ты знаешь, ничего в цветочках не снится. Димка, ой, Димочка, уже снится. Ну не мешай. Розовое в цветочках. Хм. Наверное, это такая стрекоза. Или кузнечик. Нет, это солнышко. Дима! Ты кашу с медом сварил? И с медом, и с маслом. Ух, Димка, ух, так нечестно. Меня, подожди, ох, подожди. Я кашу с медом очень люблю. Солнышко в цветочках, красиво. Вкусная кашка. А теперь и молочка можно выпить. Дима, а розовое в цветочках тебе приснилось? Это... Бабочка, бабочка! Ой, надо за молоком идти. Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Сегодня твоя очередь корове за молоком идти. Оу, от твоей каши, Тимка, очень мой живот болит. Не хочу я молока. Ты молоко любишь, вот и иди сам. Ладно, а почему мой живот не болит? Здравствуйте, тетя корова. Здравствуйте, тетя корова. Тетя корова, здравствуйте. Ой, ты очень добрый котенок. Ну, совсем как мой теленочек. Ох, молочка хочешь? Ну вот, вот тебе молочко. Спасибо, тетя корова. До свидания. Давай, Димка, неси полный. Зачем ты, Димка, все молоко выпил? Ты же его не любишь. Люблю, но так легче нести. Понимаешь, не мешает и не разольешь. Димка, я к корове за молоком ходил. Ну, ходил. А ты все молоко выпил. Ну, вкусное, вот и выпил. Раз ты все молоко один выпил, то ты иди за меня мышь ловить, вот. А я за тебя спать буду. Thank you.
медвежье это дело. Мышей ловить. Подумай, что молоко выпил. Вот, надо сделать так, чтобы мышь подумала, будто я котенок. Она испугается, спрячется. Вот тогда я посплю. Настоящий верный друг.